Добрый день, друзья! Приветствую вас с квартала Северный, с микрорайона Сатал, город Якутск. Так, здесь мы построили в рамках дальневосточной ипотеки молодой семье дом из профилированного бруса размером 7 на 9. Одноэтажный дом и с террасой размером 3 на 9. Вот. Так, сначала мы начнем с фундамента, как вообще все это началось. Вот, как мы видим, провели отсыпку песком, то есть мы приподняли на уровень дороги, затем залили ленточный фундамент уже осенью прошлого года, в сентябре. Вот, это все нам позволило начать строительные работы вот нынче в этом году, с марта месяца. Начали мы с 4 марта. И благодаря опытной бригаде вот сегодня уже имеем полный дом под ключ. То есть теплый контур уже завершен. Так, отсыпку сделали мы кильдямским песком общим объемом 4 китайца по 18 кубов. Это будет около 70 кубов песка. Вот, затем провели планировку, утрамбовку и уже начали заливать фундамент. Фундамент у нас ленточный, бетон маркой B25, арматуры, 4 арматуры идут, они 16 арматуры, плюс хомуты восьмерки гладкие, и заливали вот фундаментом жидким, бетоном, то есть. Так, мы сейчас находимся в кухне-гостиной, площадь гостиной 14 квадратных метров, и кухня 7,5 квадратных метров. Вот, здесь у нас высота потолка 3 метра, очень высокие, просторные, и с двумя панорамными окнами. Так, ну, размеры панорамных окон: ширина 2 метра и высота 1,80 м. Так, а многие интересуются и спрашивают и в Инстаграме, в WhatsApp именно на практичность таких окон в наших условиях, то есть холодно ли или потеря тепла и прочие вопросы. Во-первых, здесь смотрите, внизу у нас большое пространство есть для установки источников тепла, то есть радиаторов. Здесь можно радиаторы установить длинные, высотой маленькие, 25 сантиметров, но длиной, допустим, можно 2 метра, по 2 метра. То есть будет 44, длиной 4 метра. Окна у нас заказные, пятикамерные окна с такими с декоративными элементами, то есть со шпроцами. Вот, они создают уют в помещениях, то есть здесь очень светло, солнечного света, естественного света очень много, и поэтому нет необходимости много здесь искусственного освещения. Вот. Так, покрытие пола дощатое. Пол, как мы видим, вот здесь сверху ни одного гвоздя нету. Мы забиваем их с краю, то есть с торцов. Вот. Так, дом из профилированного бруса сечением 200 на 185. Сейчас рабочее сечение бруса. Так, вот благодаря нашей бригады, нашей опытной бригады, бригадира Романа, вот создан такой уют, как если даже смотреть вот эти углы, они очень аккуратные. Так, двери мы устанавливаем, межкомнатные двери устанавливаем вот такие вот из полотно сосна, готовые. Так, заходим в комнату, спальную комнату. Тут такая просторная, где-то будет около 15 квадратных метров. Окно размером стандартное окно, четырехкамерное, размер проемов 12 на 12, то есть 1,20 м на 1,20 м. Так, окно поворотное и откидывается. Поворотно-откидное окно. Так, входим сразу в гардеробную, помещение для гардероба. Вещи будут с вами здесь. Так, затем заходим в санитарный узел.
Так, санитарный узел тоже площадь просторная очень. Здесь будет душевая кабина, унитаз, стиральная машина, бойлер там будет висеть. Так, а вода будет поступать оттуда, из гаража будет поступать. И отсюда водоотведение, в целом вся система водоотведения будет пролита отсюда на септик. Септик будет залит на той стороне, за гаражом. Здесь еще планируется, сейчас чуть позже покажем, где будет расположен гараж из сэндвич-панелей. Вот. Так, идем дальше. Так, терраса размером 3 на 9, закрытая терраса, вокруг застекленная. То есть здесь фишка в чем? Фишка вот с одной точки можно видеть все три стороны. То есть отсюда, вот с этой точки можно видеть, кто подъехал, допустим, какая машина проезжает, можно на соседей помахать ручку. И можно видеть, вот, что у нас, допустим, в земельном участке в огороде. Где ребятишки играют, чем, допустим, жена занимается в огороде. Так, то есть можно проветрить летом, когда у нас жаркая погода, создать такой сквозняк. Вот, и будет все отлично с микроклиматом. Так, ну на этом наш краткий обзор нашего объекта завершается. Так, задавайте вопросы, пишите в комментариях. И, пользуясь случаем, хочу поблагодарить свою команду строителей, архитектора. Все-таки у нас работа командная, и вот за счет командной работы мы получаем такие хорошие продукты. Вот, пишите в комментариях, задавайте вопросы. До новых встреч!